Я Тарик, рядом со мной стоит Минки. Мы с одного подразделения вместе, в котором находится и Рома, Рома за мной. Ситуация была следующим образом, что приехал домой после первой ротации, на ротации мы были два раза, и сегодня по моему третий раз. Он пошел в кафе, где к нему по непонятным причинам, якобы для следствия, посыпились двое молодых ребят, Если ему увечья, и вследствие самообороны Рома ударил ножом два раза человека в грудь были режущие и однорежущие, однако и рана. Вследствие чего возбудили уголовное дело по факту нанесения тяжких телесных повреждений, которые классифицируются как тяжелые преступления, и рома притягивают к ответственности к уголовной ответственности после тех, что вас часть первая. Но органы досудебного следствия не рассматривают тот вариант, что Рома был в такой ситуации, что ему просто было необходимо себя защитить, то есть а, меры необходимой самозащиты, либо же превышение мер необходимой самозащиты. И ребятам, которые нападали на него, то есть два молодых парня, им не инкриминируют а, либо разбой, либо попытку убийства, так как эти ребята пытались его вывести в лес и прикопать. По субботу вечером позвонил отец Романа и сказал, что Рому закрыли, и во в воскресенье будет суд. В воскресенье все подразделение, в котором находится Рома, выехала в город Долбун в области для выяснения э, обстоятельств. Почему, почему, объясню, почему они выехали. Потому что э, данное следствие э, начало ход, когда мы были второй раз на ротации, и э, в отпуск на два дня я приезжал с Романом для выяснения у следователя, почему его объявили в розыск, так как они знали, где он находится, и в чем вообще как бы, сама суть проблемы. Командир части на следующий день отправил данные документы. Плюс им передали копии удостоверений резервиста Романа и плюс фото отчет о том, где находился Рома с внизу с датой. Когда был суд, когда был суд, мы узнали, что Рома не находится в розыске и что Рома якобы исковался от в сотрудников правоохранительных органов. Когда начали разбирать данную ситуацию в суде, то выяснилось, что все-таки документы приходили, и их по каким-то невиданным нам причинам просто не приняли во внимание. Но начальник уголовного розыска во все горло кричал, что замыленный Роман является уголовником, и его необходимо посадить. На секундочку как бы отойдем от данной ситуации, вернемся к, так скажем, потерпевшим. Данные два молодых человека являются детьми высокопоставленных чинов, которые выступают под партии регионов и были поставлены на свои места еще в начале 2005 -го года. Ну и понятно, то есть есть волосатая рука, которая их придерживает. Врач, который классифицировал данное деяние, является, опять же, таки родственником одного из потерпевших молодых людей. Ситуация следующим образом, что они не хотят идти э, на мировой, они даже не хотят общаться с Ромой, они э, пытаются всячески его гнобить на какие-то попытки примирения либо общения с ним а о том, чтобы примириться. Хотя э, на данный судебный процесс это не будет влиять, потому что это не частное обвинение. Э, они категорически идут. Сам конфликт драки начался того, что Рома был в форме национальной гвардии Украины, то есть военный камуфляж, стекло и красная тельняшка с малиновый билет. В зале судебного заседания суду стало известно о том, что э, следователю и начальнику уголовного розыска дошли все-таки документы э, о том, где находится Роман, что было основанием для э, снятия Романа с уголовного розыска и приостановления э, судебного расследования, так как санкция Криминального процессуального кодекса данное, э, ну, данное действие позволяет сотрудникам по органов что не было сделано из якобы личных побуждений. в, разговор, в зале судебного заседания во все лагал, что Рома является преступником, может э, мешать проведению досудебного следствия, вплоть там чуть бы не, не, не до ликвидации якобы опять же потерпевших. На вопрос, почему они не переквалифицируют дело с э, тяжких телесных на необходимую самооборону и э, другим э, Опять же, в данный момент потерпевшим, не сделают подозрения, либо после не рассмотрят вариант, что это была попытка убийства Романа, вследствие которой он оборонялся. Они сказали, что они считают э, это неразумным и ненужным. Хотя данную версию они обязаны были отработать, потому что это есть. Э, ну, это их посоциальная обязанность отрабатывать полностью все версии. Э, приехали мы, начался, началось э, судебное заседание. Суд выносит решение о том, что э, Рому обязать э, по первому требованию приходить в органы досудебного следствия, в органы прокуратуры и проводить все процессуальные действия, которые необходимы для раскрытия yeah, данного преступления. После завершения суда судья вышел и, э, подойдя к прокурору-следователю, где присутствовали мы, э, объяснил им ситуацию такого, что они имеют право приостановить э, досудебное следствие на тот момент, пока Роман находится на территории АТО, так как сегодняшним днем мы должны уезжать в составе целого подразделения опять на восток Украины на что они все дружно помахали головой сказали, что так точно будет исполнено, но после того, как только судья пошел дальше, либо дальше, либо по своим делам следователю позвонил я так понял, ее начальник управления и сказал, чтобы в срочном порядке ознакомить Рому с материалами уголовного дела что означает ознакомить Рома с материалами уголовного дела? Это означает то, что если он ознакомит с материалами уголовного дела, то дело передается в суд. То есть не будет э, никаких э, дорасследований, туда и того хочет, если суд первой инстанции либо не направит его обратно на дорасследование, либо суды высшей инстанции не направят. Когда мы просили их э, приостановить досудебное расследование, они сказали, что они не считают это нужным. А когда мы начали опираться на поиск самого уже судья, он, они сказали, что у нас вообще под вопросом, чем занимается вот там Роман. Секундочку. Роман занимается тем, что он защищает народ Украины, территорию Украины, территорию Донбасса, территорию Луганской области и вытаскивает с поля боя раненых пацанов и оказывает им первую медицинскую помощь. И у Ромы есть ранения, а Рома цепляли и осколки, у него было скользящее пулевое. То есть Бог просто миловал, Бог его спас и он в свою очередь помогает остальным членам группы, так как группа очень маленькая и она регулярно работает, Рома то звено, которое просто не может из него выпасть, потому что потеря одного бойца из подразделения, это подразделение ставит под знаком вопрос, если изначально мы его уже потеряли, потому что группа укомплектована, есть определенные задачи со счетом на каждого бойца. из. А придя на суд, он ну, как слепой котенок. Он был. То есть он, а я не знал, а я не видел, ну на секундочку вы адвокат или кто вы. Позже мы узнали, что данный юрист работает совместно с правоохранительными органами на одной руке. То есть он взял определенную сумму денег, 10 тысяч гривен изначально у, них, у отца Ромы. Он не выполнил те обязанности, которые были на него положены. Но вопрос, опять же, -таки, куда девается юридическая этика? То есть кто ради чего ты выучился? Потому что юрист, он как и доктор, он играет в жизнь человека только тот играет ну, жизнью в физическом плане, а этот в духовном плане. Отсидит он, не отсидит. И что за с этим человеком будет? Приехав в Киев, мы с братьями приняли общее решение с подразделением, с нашим, о том что э, юриста Ромы, так как он э, слабо сказано никакой, мы от него отказываемся и в данный момент будем нанимать нового э, адвоката, который имеет определенный статус, э, определенное имя в данных пугах, для того, чтобы освободить Рома. Почему и э, сейчас поднялась такая шумиха вокруг Ромы? Только потому что Ромин, э, Ромина ситуация, она стала, скажем так. На глазах у общественности, потому что ее подняли. Данные деяния, которые будут твориться, их необходимо поднимать. В данный момент мы э -э, заказываем новых юристов. Э -э, мы их будем оплачивать для того, чтобы, если вдруг произойдет э -э, подобная ситуация с каким-либо бойцом, какого-либо подразделения, чтобы можно было просто защитить его права. Но главной задачей юристов будет являться не только то, чтобы они защитили и э -э, отдалили нашего парня от э -э, несения наказания за данное деяние, а для того, чтобы а, те высокопоставленные члены, которые сидят на данных местах, чтобы они тоже отвечали за свои действия, что они делают, как они делают, с какой точки зрения они делают, а, делают ли они это правомерно, либо неправомерно и чем они, в принципе, руководствуются.